Здравствуйте! Сейчас мы будем первый раз растапливать камин с печью. Комплекс включает в себя два камина. Один со стороны спальни, один со стороны зала. И отопительно-варочная печь с твердотопливным котлом. Все это будет впоследствии отделываться. Сейчас мы проведем испытание. Дом еще без окон, без дверей, сквозняки. Посмотрим, как будет работать. Так, тут разгорается потихоньку. Сейчас еще один камин. Откроем все задвижки. У нас камин с чугунным порталом. И в спальню выходит отопительный щиток от печи. Такой вот красивый чугунный портал. Ну, тут тоже будет впоследствии отделка. Огонь схватился. Посмотрим, как там, с той стороны. Все разгорелось. Вот такой вот у нас общий вид. То есть отопительно-варочная печь слева с котлом. Открытый камин и дровничок. И со стороны спальни еще один камин. И тяга прекрасная. Сейчас закроем задвижку летнего хода на печи. Да, несмотря на то, что нету ни окон, ни дверей, сквозняки, камин работает прекрасно. Дыма нет. Со стороны спальни уже все разгорелось. Тяга замечательная. Пламя гудит. Немножко можно даже прикрыть, чтобы горело умеренней. Вот такой вот комплекс. Два камина и печь. Мастер Борзов Константин. Тяга прекрасная, камин не поддымливает. Все замечательно.
чугунный портал прекрасно смотрится. Ну, потом, после отделки, еще раз покажу.